Сегодня вот такие диски. Сложность заключается вот в этом вертикальном подъеме. Как его делать, пока ума не приложу. Диски все зацвели. Потому как это делать, пока не знаю. Пока сканирую. Ну вот так это все дело теперь получилось. Казалось бы, невозможно. Я, если честно, тоже сомневался, что такой высокий вертикальный подъем сделаю. А все оказалось шикарно. Профессионал.